Привет всем! Решил открыть новую рубрику «Мелкий ремонт своими руками». Поломался вот этот прикуриватель. Я хоть и не курю, но он у меня уже давно поломался. Вот, я не курю, я как бы им не пользуюсь, но иногда накачивать колеса, а нечем, потому что в основном вот от этого вот. А поломался он из-за чего? Там с дружбаном накачивали колеса от этого прикуривателя или перегрели. И поэтому он поломался. Я заехал на сервисный центр официального притом дилера, там мне сразу сказали, надо менять полностью прикуриватель. Ну, я сразу понял, даже не спрашивал, сколько он стоит, уехал. Посмотрел в интернете, вроде бы показали, как его делать, но вот сейчас я буду делать его сам. Возможно, я видео не нашел, я увидел только текст, и поэтому будем делать. Ну, первоначально, чтобы лезть сюда, надо проверить, вот здесь предохранитель, это конкретно на Lancer 9. Если там предохранитель целый, значит это вот здесь. Сейчас мы это будем разбирать. И все. Ну, для начала что? Откручиваем вот эту ручку. Так, откручиваем. Кстати, такая штучка. Первый раз сюда лезем, поэтому положим сюда. Вытягиваем деньги, что есть. Гривны, рубли. Ага. Вытягиваем сам прикуриватель. И теперь, по идее, как я считал, вот это надо дернуть. Ну, я не знаю, как дергать, поэтому берем любую пластиковую карту, которую вы считаете, ну, которая вам не надо, не жалко. Я вот решил вот так вот. Вот так вот здесь. С этой стороны. А, вот, да, она залезла, и я решил вот так. Вот, все. Пластиковой карточкой. У кого какая есть. Да, кстати, здесь вычитал, что сам прикуриватель тут подсоединен на лампочке, поэтому надо аккуратно его не дергать. Сейчас. Вот. Вот так все. Видите, вот этой карточкой. О, все на застежках. Одна бляха-муха. Все. Вот так. Так, дальше открываем. Ага, вот здесь провода, вот надо их снимать. Кстати, сразу говорю, вот здесь лампочки, они выкручиваются. То есть их не надо тянуть, их вот так, оп, и выкрутили. Так, это есть. Одна есть. Сейчас. Угу. Вот один провод остался, бляха-муха. Основной именно тот, который подает, видимо, питание. Не пойму, как его снять. Вообще не хочет идти. Сука, японцы, чи провода длиннее жалко было, чтобы вытащить, перевернуть. Кнопочка какая-то. А, да, кнопочка. Короче, не вот с этой стороны, а вот с той. Такая, походу, кнопочка. На этом все. И тогда он сейчас должен, по идее, сняться. Ну, вроде как. Да. Все. О. Фух. Вот. Вот так это все выглядит. Вот здесь. Угу. Кулиса. Вот это на пепельницу лампочка. Вот эта лампочка на, значит, прикуриватель. И вот это два. Вот где эта кнопочка нажимается. Аккуратно, вот смотрите. Вот это вот нажимается. Вот так. Оп, оп, и все. И вот это второе питание тут тоже нажимается. Что-то нажимается. Вот это самое сложное, не дергать. Ну все, сейчас меняем вот этот проводок, который я вам показываю. Вот этот проводок меняем. Вот из-за чего у нас не работает. И перегорело все из-за насоса. Вот этот проводок меняем, который перегорел. Видите, он аж вздутый. И все у нас ставим обратно и будет работать. Предохранитель целый. И я представляю, сколько он стоит новый, но думаю, гривен 500, не меньше. Ну да, чуть-чуть неудобно помучались, но все же сейчас сделаем сами. Главное вот такой проводок найти. Ну, в общем, продолжили, сделали. Пацаны, очень намучился, потому что тут плохо зажимать. В итоге, сначала я хотел поставить вот такой вот алюминиевый провод, как был, здесь изначально стоял. Ну, я его не мог поставить. Во-первых, он ломается, его трудно загнуть, что тут ушки пообламывал. Потом я решил поставить вот такой тоненький медный провод. Он хорошо гнется.
его хорошо зажимать. В итоге у меня получилось, хотя японцы, наверное, умные, поставили алюминий, потому что алюминий держит меньшую температуру и, соответственно, он переплавится. Хотя в предохранителе стоит медь. Поэтому вот решил поставить такую медь, я знаю. Нагрузку я, конечно, большую никакую давать сюда не буду. Ну что там, колесо подкачать. Ну, опять же, перегорел он мне из-за того, что я качал каким-то некачественным насосом. Ну, брал у друга. Мы вместе, короче, с ним качали. Может, много качали, не знаю. Ну, в общем, вот такая у нас получилась картинка. Видите? Вот так мы, получается, сделали вот такой медный провод. Вот так вот. Видно, да, я думаю? Вот здесь. Все, и теперь мы будем ставить это обратно. Самое сложное, я подчеркиваю, это надеть вот эти сейчас проводки, которые короткие. Неужели трудно было сделать на 10 сантиметров длиннее и вот ну, нормально, чтобы можно было одеть. Сейчас опять будем вот это мучиться одевать. Ну что, одеваем и будем пробовать, качает вообще колесо или нет. Самое главное, что надо попробовать. Так, в общем, вставляем. Так, вставляем. Что тут одевать сначала? Одеваем мы сначала, наверное, вот эту черную или белую. А белая вот так. Твою мать. Еще провода было жалко, я не понимаю. Вот, одел. Теперь лампочка. Лампочка, она, получается, вставляется. Ну, я снимал, вы не видели. Она, получается, вставляется и типа закручивается. Вот так она. Сейчас. Ну, думаю, на всех машинах принцип одинаковый работает этой херни. Поэтому, если у вас целый предохранитель не работает прикуриватель, знаете, это... О, попал. И получается, оп, подвернул. Все, сделал. Поцарапал. Так, закрутил. И последняя лампочка, это у нас пепельница, в которой у меня лежат там мелочи или что-то такое. Так, это же надо... все, ставить. Теперь вставлять не будем сейчас защелки. Сейчас сразу попробуем. Насос ставим и попробуем. Принесем ключи, ну и соответственно попробуем, да? Вот это хороший насос. А то, что мне там вот Белавто, не знаю, может они разные есть. Сейчас мы пробуем сразу. Значит, вставляем. Так, ключи же забыл. Нейтралка. Кстати, классный пробег. Итак, включаем. Вот так. И ура! Работает, работает. Все. Теперь мы можем смело вставить это обратно. Убираем и смело это вставляем. Вот таким вот образом. Так. Там все путем. Так, и раз, два, три. Надо попасть. Вот так мы попали. Ну и соответственно теперь только вот так вот. Ну все. Вставляем пепельницу. Вставляем пепельницу. Вставляем, ложим, что тут лежало. И финальный штрих накручиваем. Вот так, наверное. Не, вот так оденем. И накручиваем ручку. Я, может, сильно закрутил, хер знает. Ну, вот так вот. Все. Ну и финальная проба. Финальная, уже когда у нас все в сборе. Пробуем, вставляем, включаем. Это все работает. Все просто, ничего сложного. Экономия, возможно, не времени, но денег точно. И не нужно покупать новый.
И вот так вот. Японцы, берите на заметку, ставьте медные провода. Но это я шучу, конечно. Все, пока.